Ну что, еще один проект, начатый Эдуардом. Тот я не показал нормально. Вот уже, я так понимаю, снизу это дровница выложена, да? Да, небольшая дровница. Дровница, кирпич обыкновенный, пока идет облицовочный, без шов, вов. Сейчас это иду подальше. Это Робен, кирпич называется Робен. Рабеновский. Да, Робеновский. Кирпич, он идет складка без шва. Вот здесь, я так А понимаю, это просто сейчас забуду, она тут не играет никакой роли, потом мы это все дело выровняем сзади, сейчас оно не столь важно. Сейчас оно не столь важно, это сзади, это просто как... и вот сейчас расскажите, вот это у нас что? Поддувало, я так понимаю? Это у нас подача воздуха, вот, подача воздуха с улицы. Ага. Подача воздуха с улицы будет в камеру. Я сейчас чуть-чуть отойду. В топочную камеру подача воздуха с улицы будет. Вот. А это будет просто у нас Это камин. дровница, это будет просто камин, технология без шва. То есть робеновский кирпич, у него хорошая геометрия, в отличие от таких, от белорусских. И можно его, там, конечно, миллиметры играют, но можно его на клей для теплых полов положить без шва. Ну, такая, как бы, ну, немножко современный стиль такой. Вообще не надо не фуговать ничего. Так, в сторону отойдите, я засниму печь сначала. Ну, это Ага, да. вот она вот сейчас вот такая вот. Потом я подъеду через какое-то время, засниму еще ее. Вот сейчас тут хорошо видно, да, вот. Сейчас она Всё. некрасивая. Сейчас она пока некрасивая. Вот болгарка и станок. Станок сейчас пока я занес. Он работает, ну, то есть режет с водой кирпичик. Сейчас просто отключим пока с водичкой. 350 круг здесь. Вот. Но на ребро кирпич мы прорезаем. То есть если кирпич поставить вот таким вот образом, вот тележка, то прорезает насквозь. Мы сделали, потому что мы здесь подобрали немножко. Вот. Ну, это очень помогает в работе. А вообще, если такое дело, как тут делали с кирпича в запил, тогда еще два станка. Два станка еще, к этому еще два станка. И сейчас делаю третий станок скорости. Ну, мы потом как-то обзор сделаем, я покажу. Не, нормально, Или они нормально. сейчас в кабинете с компьютеров утирают здесь. По субботам ему друзья, мне звонят, звоните. Я вас не благодарю. Так, и сверху. Вверх я не... Смотри, вроде бы робеновский кирпич. Хотели сделать без, ну мы сделали без шва, да? Но беда в том, что вот ставим кирпич, видишь, хорошо видно, насколько черный больше красного. Соответственно, когда делаешь без шва, это косяки видно. Следующий косяк. Вот тут вот в них пузо торчит. То есть, поэтому получается, вот видишь, вот, видишь, гуляет. Вот, видишь? То есть геометрия гуляет даже в робеновском, к сожалению, даже в робеновском кирпиче
гуляет геометрия. У меня просьба для первых пару кнопок так. Она потом усядется в свое место. Ну тут тягно будет, вопросов нет, и можно будет регулировать этим самым воздухом, как хочешь. Да, поменьше, ну, это самое, нарезать потоньше, блядь. И за Серега брал дрова, не дрова какие-то сухие. Я там что нашел, то и взял. Ладно, давай дадим чуть. Оно по-любому разгорится. Сейчас я прикрою. Оно по-любому сейчас разгорится. Есть специалисты, которые умеют все камуфлировать. Как он смотрится, блядь, ну нормально. Так, хрена, блядь. Не, ну. Да понятно. А именно вот там, где Это та интересно, форсунка. да. Та форсунка. А вот сейчас, пускай еще подгасится. О, открываем форсунку. Смотри, он, видишь, аж закручивает. Ну, видно, не видно тебе. Он аж возле дырки аж закручивает его, блядь. Начинает закручивать. И отсюда отбивает от стекла вот эти вот две боковые. Воздух он от стекла отбивает туда. Тут меньше стекла. Нормально. Сейчас осталось только потом привести. Вот, все равно, вот это дело, может это если открыть, да? Вот это вот дело открыть. То с улицы закрываем. Ну зачем, чтобы холодно Улицы шел? закрывай, чтобы куницы не стояли. Да, то с улицы закрываешь. Сделай гнездо там. Вот достаточно, вот этого даже достаточно, видишь? Здесь закрыто. Ну отлично. Но я могу так оставить и уйти? Да, вообще можно. Дверца закрыта, Все нормально, все, можно идти, и все, оно прогорит, и еще даже в комнате будет. Да, пошли. Вообще вопросов нет. Да. Так, это забрал. Значит, он еще не готов, этот камень, тут еще будет ложиться камень, здесь будет ложиться камень, если захочет, он человек будет камень, и отделка будет еще, ну, самого дома, понятно, да? Это подача воздуха с улицы, здесь регулировка подача из дома. То есть, если открыть его, вот все дают вдохнуть, вот, то получается, что, я покажу. С улицы подается, вот там 3 таких отверстия, и вот здесь боковые. Вот боковые, одно, вот второе. Боковые направлены на то, чтобы отбивать значит, газы от стекла, а эти 3 это дожиг газов, пиролизные газы, так называемые. Дожиг, чтобы даже тут не надо никаких колосников, ничего, не поддувал, ничего, оно все прекрасно работает и так. А как она называется правильно? Камин подовый. Камин подовый. Подовый Какой камин. подовый? Ну подовый. Подовых камин не Не, бывает. ну Просто- бывает с Просто колосником. камин, просто камин. Просто камин. Просто Ну, камин. как печка была бы подовая. Да. Ну, да. Тут подовый, потому что нет колосника. Потому что нет колосника. Потому что поэтому подовый.